Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Мои дорогие зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что вы со мной зашли на мой канал, смотрите это видео, за вашу невероятную теплую поддержку в комментариях, лайками, за вашу помощь, мои хорошие. Земной вам поклон! Сегодня у нас будет отсыпочка на такую тему. Мужчина. Что он думает о вас прямо сейчас, в этот самый момент? Загадайте, пожалуйста, на мужчину. Представьте его мысленно, либо вслух, обратитесь к нему по имени. Спросите его, что он думает о вас прямо сейчас, в этот самый момент. Давайте посмотрим. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Пусть высшие силы будут моими руками, что сейчас это очень важно услышать. Мои хорошие, отсыпочка у нас общая, пожалуйста, про это не забывайте. Чужого не берите, но и свое не пропускайте. Мужчина думает о вас, девочки, думает, у кого-то даже отыграется, что он смотрит на вас в моменте здесь и сейчас. Да, может быть, на вашу фотографию смотрит, может быть, листает ваши социальные сети. Вот видите, глаз. Я смотрю на тебя, я за тобой наблюдаю. С правой стороны хорошие мысли, они его переполняют, да, чувства его переполняют, мысли о вас переполняют. Мужчина как будто бы мечтам предается в этот момент о вас. Здесь больше, знаете, как показали его планы на вас, что бы он хотел с вами сделать, извините за слово, либо что он планирует с вами сделать, как жизнь построить, либо как вас порадовать, как вас удивить. Ну, давайте, да, посмотрим на его. Нам повезло просто, да, нам повезло, мы застали его в моменте, когда он о вас мечтает, и поэтому здесь просто картинки, я так понимаю, его планы, да, вот много-много разных фрагментов его планы. Вот первая его мечта, большая тройка, быть полезным, быть нужным по тройке, помогать. Вы с огромной рыбой в руках, то есть потратить на вас деньги, либо дать вам большую сумму денег, потому что рыба очень большая. То есть удивить вас тем, что он способен не только на заработки, но и на щедрость. Это не значит, что он хочет вас купить, либо подкупить. Нет, нет. Просто вы такая женщина, на которую хочется тратить много денег, да, все потратить. Ну, либо он знает о каких-то ваших проблемках и хотел бы их вот разом просто закрыть, чтобы вы не думали о плохом, чтобы вы жили, наслаждались, как бы радовались, да, радовались жизни. Ну и, конечно же, ему спасибо сказали за то, что он такой славный, крутой мужик. Так, лошадка. Ну, по лошадке либо приехать за вами, украсть, может быть, вас, может быть, куда-то на машине вместе отправиться, уединиться, может быть, где-то, да, вот взять вас и в красивое место поехать, там, может быть, рассвет, либо закат посмотреть, но именно вот с машиной что-то связано. Еще по лошадке проходят моменты, связанные с работой, то есть по лошадке добиться повышения, либо крутую работу себе найти. Ну, чтобы вы им восхищались, чтобы вы им гордились, чтобы вы поняли, какой он крутой, какой он бриллиантик, да, бриллиант. Не мужчина, а золото. Об этом он думает. Но он не для себя эту лошадку хочет, он ее хочет для вас. Вот, чтобы вы ему порадовались, либо за него порадовались, либо чтобы действительно как отмечали, что он лучше, чем другие, что он более успешный, что вот он такой крутая. Ну, либо с вами куда-то поехать. Так, еще черепаха. Медленно. Он мечтает, чтобы у черепахи выросли длинные ноги.
Скорее всего, черепаха олицетворяет ваши с ним взаимоотношения. Да, черепаха, он сидит на черепахе, но над ним огромный дракон. Огромный дракон. Говорит, я не хочу, чтобы наши отношения стопорились, либо очень медленно развивались, чтобы мы на этой черепахе катались. Я хочу летать, летать на драконе со своей любимой. Я хочу, чтобы она видела меня скорым, быстрым, смелым, активным, успешным. Да, вот ему этого хочется. Ему это... Может быть, вы ему недавно упрекали, что ты слишком медленный, либо ты все делаешь слишком медленно. А он, просто понимаете, он уже все лимиты свои перешел, дальше некуда. Запас этой прочности у него закончился. Быстрее он не может. Не может что-то делать, на что-то решаться. Нет у него возможности продвигать ваши отношения. Конечно, он тоже хочет, чтобы все скорее случилось, получилось. Неважно, вы в паре в браке, либо вы просто недавно только познакомились, и у вас симпатия. Ему хочется перед вами блистать и быть во всей красе. Вы та женщина, которая вдохновляет. Вы как прекрасная леди, вы дама сердца, которой хочется угождать, служить, не знаю, там, подвиги ради нее совершать. Вот. Но поскольку он на черепахе, видно, понимает, да, что у него не такой-то уж большой запас возможностей там, подвига, либо какого-то конкретного действия. Хотя он мечтает, чтобы летать на драконе. Вместе с вами, кстати, летать. Так, еще вижу я какую-то женщину, которая его, ну, то ли компрометирует, то ли шантажирует, то ли, ну, что-то у него с этой женщиной там было. И он очень боится, что вы с этой женщиной будете общаться. Либо он думает, как бы вот мне так по-хитрому все это провернуть, чтобы вы никогда с ней не встретились и никогда не смогли услышать что-то о нем плохое. Либо как бы вас, может быть, к этому подготовить, чтобы вы этой женщине, например, не поверили. Почему-то он боится эту женщину. Либо боится той информации, которую эта женщина может озвучить. Но там компромат. Там компромат, причем такой, знаете, серьезный. Этой женщины нет сейчас в его жизни. То есть он с ней там не вместе, не встречается. Но она как-то вот из прошлого длинной рукой до него достает. И он боится, что она и до вас достанет. Женщина как будто бы ему мстит за что-то, либо наказывает его за что-то. Вот, это страшно, это его пугает. И когда он об этом думает, он аж бедненький белеет, весь, да, кровь по жилам не течет, застывает. Страшно. Что-то было в его прошлом, и для него это очень страшно, если вы узнаете. Даже здесь это не показано, песок не показал, потому что мужчина настолько это все спрятал глубоко в себя, что песок не смог это считать. Ну и еще мы не смотрели, да, на тайны, на его секреты. Тема была заявлена немножко другая. Но вот есть, что-то есть, какое-то темное прошлое, которое он всеми силами вот скрывает. Да, какой-то скелет в его шкафу точно есть. Ну и вот имейте это в виду. Да? Не все он про себя рассказал. Либо есть вещи, за которые ему стыдно. Есть вещи, которые он вам просто не скажет. Еще он мечтает о большом красивом доме. Именно дом. С большой площадью, с большими окнами. И чтобы там все было новое, технологичное, прям такое крутое. Мечтает он о таком доме, и в этом доме он видит вас, как хозяйка этого дома. Ему очень хочется стать очень богатым и вот жить вместе с вами, получать удовольствие от жизни. Не гонять по жизни, вот где бы денег заработать, либо как там выкрутиться, а именно жить и наслаждаться жизнью. Еще он видит вас с какой-то колыбелью в руках. Ну, понятно, что вы все разные. У кого-то мужчина мечтает, чтобы вы ему ребеночка родили, а у кого-то мужчина мечтает о том, чтобы вы вместе что-то делали, да? Чем-то занялись, над чем-то хлопотали вместе, либо что-то развивали вместе. Опять же, вы все разные, так и так может отыграться.